Эта девушка показывает умывалку, которая отмывает кожу до скрипа. Она и представить себе не может, что дальше ее ждет вот это и это. Перешли это видео подруге, чтобы больше знать о нашей коже. Смотри, это наша кожа, а это ее защитный барьер. Тонкий слой из полезных жиров и влаги, который защищает от бактерий и удерживает влагу. Когда пенка смывает все до скрипа, она убирает не только грязь, но и этот барьер. Клетки остаются без защиты, теряют влагу, и кожа начинает сохнуть, краснеть и воспаляться. И чем дольше ты пользуешься такой умывалкой, тем сильнее повреждается кожа. Правильный гель очищает от себума и грязи, но сохраняет барьер. Например, здесь в составе мягкие павы. Они как магниты притягивают частицы жира и загрязнений, но не разрушают липидный слой. Азиатская центелла успокаивает раздражение и помогает коже быстрее восстанавливаться. Ниацинамид регулирует жирность, а гиалуронка удерживает влагу внутри клеток, чтобы кожа не стягивалась. Скринь схему умывания, артикул будет в описании.